В карзлате святых куполов гордо множится солнечный лик, С возвращением двуглавых орлов продолжается Сюда скорее, сюда-сюда, на площадь фантазеров. Подходите, подходите, и вы узнаете, что вас сегодня Нет, ну, ждет. Знаете ли вы, какой сегодня день? Да. Не слышу! Да. Не слышу! Да. Сегодня необычный день, да? Сегодня какой-то, наверное, праздник. Какой же сегодня праздник? Чего-чего? Да. сегодня день города, день города Москвы. А на площади фантазеров целый день вас ждут увлекательные, увлекательные представления. А все это, весь этот фестиваль приготовил для вас централизованная библиотечная система. главного начальника по всем библиотекам и Чувиска Оксана Александровна. Дорогие друзья, мы приветствуем вас сегодня в парке Кузьминки. С праздником всех нас и хорошего вам времяпрепровождения. Смотрите-ка, сколько здесь всего! И морковка, и капуста, и даже и даже самый настоящий арбуз, точно? Мы с вами собираем наши фрукты и овощи волшебным образом. А ну-ка, сделаем три шага назад и раз! Вот он гимн. Встали по стойке смирно. Я по свету немало оживал, Жил в землянках потопа в тайге. Похоронен был дважды заживо, Знал разлуку Сергея Владимировича Михалкова. Спрашиваю. Время пошло. Жду ответ. <связывается> Где? А каком Нет. Думайте, думайте. А жил дядя Степа из одноименного стихотворения Сергея Владимировича Михалкова. Да. Как не могут выйти на тряпку? Позвали все вместе кого? Мышка! мышка! И бежала мышка! Хвостиком помахала! Бежала мышка! И дальше пошла детка! Бабка! Бабка! Открыли. Хорошо. Это Итак, Гена. Это, это, наверное, было для Можно подращать? я? 꿇, я Молодец. Катя. Молодец. Парашка. Молодец, так, е... Е... Молодец.

ハハハハ Пиши я ну, что ж, ты молодец. Ты заслужила у нас приз. Да. И наша печать. Вот мы тебя ставим. И переходи на нашу следующую станцию. И Смотри, вот нас карточки выбирают. Приходи. สิาส вот эти тогда убрать, вот эти вот под Да ладно, я это, я муфлированный чем. это как то мог? Чебурашка. Чебурашка. А голова какая? Да. Худеет. Да, в штанах, кстати, даже стильно. Да, ну, в принципе, да. Современный, да? Да, современный такой. Ну, что... современный, да? Ну, а этот вопрос знают только взрослые, наверное. А может быть и дети. Какие реки омывали древний Кремль? одна река сейчас отражается в названии улицы, в которой Николай, молодой человек, поражает меня своими знаниями. А вторая река в названии этой реки. Молодец! Москва река присутствует название нашего любимого города. Я снимаю, да, Олег? Запись да? Да? Запись? This <laughs> is Скорее, скорее, подходите сюда. Берите за руки своих родителей, дедушек и бабушек. Слезай со сцены. Вырастешь, будешь артистом, будешь на сцене выступать. Хорошо? Подходи сюда ближе. Вот здесь вот будет. Вот здесь будут задавать вопросы. А, испугался. Итак, Викторина. Благодарим. Елена, раздавайте вопросы. Желающие? По очереди. По очереди. По очереди не спешим. Ну подумайте Родители, давайте, кто из богатырей был пахарем? Алеша покойник. Нет, еще подумайте. Нет, еще подумайте. Нет. Пахарь. Нет, не Никитич. Подумайте, родители.

хочу предупредить трех участников. Я сразу хочу предупредить и ребят, и родителей, и всех гостей этого праздника о том, что вопросы, серьезные, вопросы, рассчитанные на тех, кто каждый день дружит с книгой. Итак, мы встречаем на нашей сцене трех первых участников печательной викторины ⁇ Вопрос в шаре ⁇ Как тебя зовут? Настя. А кто твой любимый писатель? Понятно. Так. Эдуард Успенский. Эдуард Успенский, отлично. Тебя за. Маша. От... Арина. Арина, Маша и Настя открывают наш конкурс «Вопрос в шаре». Я тоже люблю читать. Получаем этот значочек, которым выбираем любой из шариков, где и находятся вопросы-загадки. Пожалуйста. Выбираем любой шар. Так. Ловим вопрос. Изучаем. А мы приглашаем тебя выбрать свой шар. Настя. Одно из Одно из имен Василисы. Допустим, прекрасная. А еще? Вообще-то Елена была, по-моему, прекрасная, а вот Василиса-то была премудрой. И у нас первый приз. Аплодисменты! Глинка. А сейчас мы переходим к Викторине. И, конечно же, было бы очень здорово, чтобы кто-нибудь из вас знал стихи о Москве и прочитал бы их вот с этой площадки. Всем все все половина. Итак, все ваши желания собраны в волшебной сказке книги, да? Вот в этих волшебных мешочках. Иначе волшебные воздушные шарики уже рвутся в небо, чтобы исполнить наши и ваши мечты. Давайте с вами вместе, да? Обратный отсчет дайте. И отпустим их небо.